Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы будем снимать камин. Сейчас я вам покажу, как этот механизм работает. Нажимаем на рычаг, и появляется огонь. Сейчас я вам покажу, как это построить. Ну, это такой простенький механизм. Сейчас сделаем его. Выламываем 4 блока. Раз, два, три, 4. Так, так, так. Тут аж 6 блоков вламываем. Ставим липкий поршень, адский камень, сейчас мы ставим раздатчики, а в них ложим, ну, можно огниво, можно огненный шар, не имеет разницы. Ставим рычаг, огораживаем это клеткой, потом проводим тут редстоун, тут ставим красный факел, тут ставим еще каменный кирпич и также проводим редстоун. Ну и все, наш камин готов. Все, с вами был Dark Frost. Всем удачи!